В официальном сервисном центре на диагностике стиральная машина Bosch Max 5 Vario Perfect. Данная стиральная машина поступила в официальный сервисный центр с проблемой. Долго стояла без работы, манжета вся то ли в грязи, то ли в грибке. Посмотрим, если в грибке заменим, если в грязи, то отмоем. Запустим, проверим, продиагностируем. На все работы и запчасти официальный сервисный центр дает гарантию.